Доброе утро, Кировоград! Мы снова путешествуем и мы снова в филармонии. В этот раз на 20-летии образцового хореографического ансамбля «Анюта». Полный зал, за кулисами волнуются артисты. Пойдем с нами. Существует в мире традиция юбилей праздновать с размахом. А если это 20-летие творческой деятельности, любимого многими коллектива, то и подавно. Анюте 20, и это отличный повод собрать полный зал областной филармонии. Сегодня заключительный концерт юбилейной трилогии образцового хореографического ансамбля «Анюта», посвященный 20-летию коллектива. Мы давали в мае месяце первый концерт, назывался он «Открытый урок», «Открытый экзамен», на котором присутствовали, естественно, родители, естественно, поклонники и наши коллеги, которые давали оценку. Мы чествовали наших выпускников. В мае месяц они получали документы государственного образца в нешкольном образовании. Мы, так говорить, сдавали свой экзамен об окончании полного курса хореографии. Второй концерт был ретро-микс. Посвящали мы его нашим выпускникам и родителям. И вспоминали, естественно, старую программу. Заключительный концерт юбилейной трилогии назвали символично – «Двадцатая зима». В зрительном зале среди поклонников ансамбля было множество почетных гостей, известных кировоградцев. В адрес коллектива звучало огромное количество теплых слов. Поздравил Анюту и глава города. Прекрасные, великие, маленькие, хореографические танцевальные коллективы. Є дійсно гордістю нашого міста, є прикрасою нашого міста, є прикладом великої творчості і великої глибокої культури. І яскравою берлиною в цьому барвистому віночку танця є безумовно. хореографический коллектив «Анюта». Кроме того, Андрей Райкович вручил руководителю ансамбля Ани Нижниковой награду исполнительного комитета Кировоградского горсовета за заслуги первой степени. Поздравляли Анюту и профильные руководители, и чиновники, и коллеги-танцоры, и многие другие друзья коллектива. Свои дипломы, грамоты, цветы, подарки и, конечно же, поздравления получили все работники коллектива, а также сами Анютовцы. Юные артисты, в свою очередь, радовали зрителя своим творчеством. Анюта – это моя жизнь. Юбилей – это хорошо, а хореографический юбилей – еще лучше. Наша программа присоединяется ко всем прозвучавшим поздравлениям. Вы же, уважаемые телезрители, танцуйте и путешествуйте вместе с нами. Увидимся!